Как известно, русский человек любит хорошо поесть. Только, к сожалению, французская кухня никогда не была у него в подсчете и ассоциировалась исключительно с круассанами, устрицами и лягушками, а также маленькими порциями и изрядно завышенными ценами. Поэтому у открывшегося в Екатеринбурге французского ресторана в отель возникли вполне предсказуемые проблемы. Несмотря на безупречный королевский сервис и демократичность меню, люди шли туда неохотно, предпочитая национальные кухни других стран. Задача ⁇ дать понять людям, что французская еда на самом деле не декоративная и экзотическая, а сытная и невероятно вкусная. За основу рекламной кампании был взят знаменитый символ и главный стереотип французской кухни – лягушка. Мы поместили живых лягушек в специальные брендированные боксы, а затем разослали с курьером всем VIP-клиентам городских ресторанов, самым популярным блогерам и авторитетным СМИ. На боксе было написано «Если вы думаете, что это и есть настоящая французская кухня, вы в ней просто ничего не понимаете. Вы можете обменять эту лягушку на шикарный ужин в нашем ресторане». Сразу после рассылки приглашений в лентах новостей, на радио и в телевизионных роликах появились упоминания о необычной акции с лягушками. Нам впервые в студию приносят лягушку. Она живая. Надежда, тебе не страшно? 100% людей приняли приглашение, и все лягушки вернулись в ресторан. А приглашенные узнали, что французская еда намного сытнее, вкуснее и куда менее деликатная, чем лягушачьи лапки. Журналисты и блогеры, посетившие в отель, рассказали о своих впечатлениях всему городу. Люди перестали бояться французской кухни и полюбили ее благодаря ресторану в отель. При отсутствии медиабюджета мы спровоцировали бесплатный публикации более чем на 20 тысяч евро. При проведении рекламной кампании ни одна лягушка не пострадала.